Ты боишься выходить на татами. Ты боишься испытывать боль. Тебе трудно повторять одно и то же на изнурительных тренировках. Но еще больше ты боишься признаться в собственном бессилии. Проиграть своим слабостям, предать самого себя. Именно поэтому это и называется единоборством. Ты обязательно победишь свою боль, усталость и страх. И сделаешь все для того, чтобы не сойти с этого пути. Но помни о том, что сколько бы лет своей жизни ты не потратил на совершенствование самого себя, каких бы высот ты не достиг, сколько бы побед не было за твоими плечами, на самом деле ты находишься в самом начале пути. И цвет твоего пояса всегда будет оставаться белым, потому что никакой человеческой жизни не хватит для того, чтобы постичь абсолютную истину. Но именно стремление к этому дает тебе возможность носить гордое имя «Человек».太陽に灼熱の拳シェイヤーシェイヤー汗が飛ぶ苦しみ貫く男の意地を視力を尽くし今を研ぐ空手の道に命を懸けて心身錬磨の荒波よ胸ぐら突き刺し一撃再建己を叩いて明日を行け新曲新新曲新新曲新の風が吹く新曲新新曲新
Oh.